лучших советов. И сегодня я вам расскажу о 5 способах, как выразить свою любовь без слов. Первое. Самый лучший способ показать, что вы любите, это приятно удивлять свою вторую половинку каждый день. Например, принести завтрак в постель или же сделать нежный, расслабляющий массаж. Второе. Обнимайте и целуйте. Нежные страстные объятия свидетельствуют о сильных чувствах гораздо красноречивее, чем любые слова в мире. Обнимайте своего любимого человека чаще, чтобы он чувствовал себя любимым и желанным. Во время обнимашек выделяется гормон окситоцин. Его так и называют гормон объятий, благодаря которому мы по-настоящему чувствуем нежность и тепло. Третье. Делайте что-нибудь вместе, ведь тем самым вы показываете, что хотите проводить все свое свободное время со своей второй половинкой. Например, приготовьте вместе ужин или же сходите погулять в парк. Четвертое. Проводите время весело. Даже если вы дома, по телевизору играет какая-нибудь музыка, то возьмите свою вторую половинку и начните танцевать, устройте бой подушками или же поиграйте в догонялки друг с другом. Все зависит от ваших личных предпочтений. Пятое. Будьте поддержкой. Забота о своей второй половинке – это еще один признак того, как сильно вы любите. Все мы очень часто нуждаемся в совете, и кто, как нелюбимый человек, обязательно вас поймет и подскажет, что же сделать в трудную минуту. Ну а на этом все. С вами был канал ТОП 5 лучших советов. Подписывайтесь, ставьте лайки и до скорых встреч!